Всем привет, меня зовут Ватфрим, и сегодня я проведу 24 часа без интернета. 24 часа без интернета начинается прямо сейчас. Так, друзья, вот правила челленджа. Всякие телефоны, компьютеры, планшеты, в общем, все устройства запрещены. Нам нельзя скучать. Нам нужно читать, рисовать и как-то веселиться. Наша цель узнать, возможно ли прожить без интернета. Но чтобы не было скучно, мы устроим несколько веселых челленджей. А сначала, первые часы без интернета я решил провести расслабляясь. Я взял книгу и чашку с чаем и начал читать книгу, попивая чай. Ну, уже после 10 страниц мне это наскучило, и я решил зайти в любимый ютубчик. Я поставил подставку с телефоном и уже взял телефон и хотел включать видео, но вдруг вспомнил, что сегодня живу без интернета. Поэтому на секунду огорчился и продолжил читать книгу и попивать чай. Дальше я решил приготовить поесть. Я включил газ, поставил сковородку, полил на нее маслом, размазал ее по сковородке, тщательно, чтобы мое блюдо не подгорело. Дальше я открыл холодильник и достал оттуда пачку яиц. Все это сделал очень красиво. Я открыл пачку и достал оттуда сначала одно яйцо, разбил его. Затем достал второе яйцо. И затем тоже его разбил. В скорлупке выкинул мусорку. Вуаля. Теперь яйца начали жариться, и мы стали ждать, когда они приготовятся. Мы их тщательно проделывали и тщательно смотрели, чтобы не подгорели. И вот они были готовы. Я взял тарелку, поставил ее на стол, достал лопатку, взял сковородку и с помощью лопатки положил яйца на тарелку. Затем съел это произведение искусства. Дальше я пошел по лестнице в свою комнату. После плотного обеда по закону математички надо делать домашку. Но в комнате мне как-то грязновато, поэтому давайте лучше уберемся. Я начал убираться в своей комнате. Я убрал вещи в шкаф и закрыл его. Поставил тренажер на место. Дальше посмотрел на пол, а там лежала новогодняя шляпа. Я посмотрел, а внутри лежали прошлогодние носки. Я взял полотенце, а там лежала прошлогодняя конфета. Удивительно. Я нашел в мусоре мусорку. Что там лежит? Это была гитара. Я удивился и решил посмотреть, что в ней лежит. Я открыл ее, а там лежал рыцарский меч. Удивительно. Что он там забыл? Ну ладно, пригодится в будущем. А теперь давайте поставим меч и продолжим уборку. И после уборки комната была чиста. Дальше я решил, чем заняться. Я ходил взад-вперед и решил поспать. И я лег на кровать и сразу же заснул. Проснувшись, я не знал, сколько прошло недель или месяцев, но понял, что Не прошло. 24 часа. И решил заняться спортом. Я одел кроссовки и начал разминку. Я крутил руками, локтями, ногами, корпусом. Ну, в общем, почти всем подряд, чтобы все хорошо размять. И вот я начал тренировку. Я решил сразу устроить челлендж на 100 приседаний. Это было не сильно сложно, но все равно было долго. И вот через 2 минуты я уже сделал приседание. Это было легко. Дальше решил сделать челлендж на бег на беговой дорожке 2 километра за 10 минут. Я поставил максимальную скорость на беговой дорожке и начал разгоняться. Сначала было не сильно сложно.
Но потом скорость начала разгоняться, и я уже летал почти в воздухе, как птица. На 5-й минуте начал немного побаливать бок, и уже началась появляться усталость, но я продолжал бежать. Это было очень сложно. К 9-й минуте думал, что не смогу, но все-таки у меня это получилось. Я выключил дорожку. Это было сложно, но я это сделал. Дальше я решил сделать челлендж 20 приседаний на одной ноге с завязанными глазами. Я одел повязку и встал на одну ногу. Приседать было сложно, я терял равновесие, но все равно стоял и пытался держать равновесие с помощью рук. После 15 повторений чуть не упал, но удержался. Последние 5 приседаний были самые сложные. Но удерживая равновесие и пытаясь не упасть, у меня это получилось. Это, конечно, было нелегко, но дальше будет только интересней. Дальше я решил сделать растяжку. Я потянул подмышки, сделал наклон в сторону, но вдруг услышал рык дикого зверя. Сейчас сразимся, беговая дорожка 1 на 1. Я достал свой рыцарский меч и начал сражаться. Это была очень напряженная битва. Я бил как мог, протыкал во все части, и в конце концов я победил беговую дорожку и красиво поставил меч. Ух, это была нелегкая тренировочка, но энергии еще достаточно, чтобы прожить до конца дня без интернета. Дальше я зашел в комнату, поставил свой рыцарский меч, поправил стул, достал свой коврик и решил помедитировать. Разложил коврик и сел в свою позу для медитирования. Сразу, через несколько секунд, я вошел в дзен и сидел так до самой ночи. Это было прикольно и интересно, но иногда трудно и иногда скучно. Но как бы там ни было, помните, у вас одна жизнь и не проведите ее в интернете, а я спать.